Всем привет, это краткий обзор клавиатуры Motospeed CK80. Вот, собственно, коробка от нее. Что внутри, ну, какие-то бумажки, это чистить клавиатуру, видимо, и доставать клавиши, собственно. Вот, скажу что, клавиатура классная, одна из последних моделей у Motospeed. Вот, стоит она на рубли 4000 рублей, где-то так, 3800, что-то такое. Заказывал, соответственно, с AliExpress. Вот, я заказывал себе ее на серебряных свечах. Сейчас покажу. Вот, серебряные свечи мне очень нравятся тем, что они не такие громкие, как синие. То есть, если вы живете... Вот звук послушайте. Короче, если живете не один, самые тихие свечи Silver получается. И клавиатура идет также на синих, на красных и на желтых, я видел, есть. Вот. Собственно, что? Много режимов, вот это все, переключатели, это все FN, вот это все понятно. Вот они, все эти режимы, да, вот они все есть, все это есть. Также бортик меняет, также режимы у него есть. Вот через FN, сейчас по-быстрому покажу. То есть там 4 режима буквально, что ли, что-то такое, короче. Вот, классная клавиатура, очень, последняя модель Motospeed, еще раз повторюсь, мне очень нравится, собственно, ну, советую. Просто в России не нашел на ютубе ни одного видеоролика по краткому обзору этой клавиатуры, вот записываю, собственно. Всем пока!